Розробки, правомірності розробки нового генерального плану до 2025 року. Виходячи з історії, протягом всього цього періоду, починаючи з Чорновецького військового, жодної громадської експертизи Київська міська державна адміністрація не проводила. Запитів були було тисячі громадських організацій. Ми також зверталися звернали, під час попова з, з таким самим запитом, але нам відмовили, відмовили проти правда. І цього разу я впевнена, що нам не відмовлять. І коли ми отримаємо дозвіл на проведення цієї експертизи, всі бажаючі зможуть долучитися до цього процесу. І ми з вами разом. З експертами подивимося і проаналізуємо всі, все, що нас цікавить з цього приводу. А стосовно захисту історика архітектурної і культурної спадщини, то цей генеральний план новий цієї проблеми не вирішує, і щодо цього є відповідний висновок. Дякую.

Э, исполнителем именно э, съем, съемки дна э, вот этого вот этого, э, вот этого да, э, э, в почему? в 2007 году Черновецкий на аукционе я говорю абсолютно точно можно взять эти документы на аукционе продал этот, эту земель, этот земельный участок фирме ТОВ Баски плюс 2004 Значит, для, э, для строительства. Но здесь идут, видите, вот эту желтую линию? Так я вам скажу, что это за желтая линия. Это линия магистральных газопроводов вокруг Киева. Почему эта территория пустая? Да? Потому что на самом деле... На самом деле, э, это, э, здесь идет не одна линия, а три газопровода. И здесь... Санитарно-защитная зона здесь строить нельзя, в принципе. Значит, такой был план у фирташа. Потому что структура Баски 2004 это структура фиртоша. Был план следующий. План был переложить коммуникации в э, затопу, тем самым э, сузить охранную зону. Вот такой был план. Он провалился по одной простой причине это озеро это, это затока очень глубокая она оказалась глубиной порядка 20-24 метров скажу сразу плавать не без, ну, купаться небезопасно вот там мы делали съемку дна этого всего и было принято решение о невозможности переложить газопровод поэтому в принципе эта территория должна была остаться зеленой ну как она сейчас и есть. Потому что строить там ничего нельзя. Там э, находятся коммуникации. Но меня очень удивило, очень удивило, когда мы подняли вот это вот, э, оно вот такого вот вида, э, такого, скажем так, неоцифрованного еще вида имеет генеральный план 2025. Вы его все можете скачать с сайта КП и Евгенплан то есть с сайта разработчика этой документации, мы его просто привязали сюда э, в координатах для того, чтобы иметь, ну, скажем так, привязку. И здесь эта территория почему-то, почему-то у них отведена под э, строительство, да. Причем богато по поверхов. Высотное, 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 высотное строительство. Как они это будут делать? Ну, вполне возможно, что газа да, у нас, наверное, тогда в Киеве не будет. Они порежут трубы, и тогда они что-то сделают. На самом деле, э, что дальше с этой землей? Очень важно, ведь э, и депутаты есть, я бы хотел сказать насчет этой земли. Да, это очень хорошо. Здесь было все правильно сделано, был тендер плохой тендер, хороший тендер, это уже другое дело, но тут реально Киев получил тогда, по-моему, миллиард гривен за вот эту вот землю. Ну. Э -э -э что было сделано после? Поскольку невозможно было реализовать э -э ну, проектное решение о переложении э пере э сюда газопровода, эта земля оказалась в собственности Укргазбанка. Очень просто. Она была перезаложена сразу этой фирмой. И Укргазбанк, получив проект, поняв, что он не может э, дальше эксплуатировать эту землю или продать ее, он принял решение, он начал судиться с администрацией, э, ну, с киевской. А зачем? Он начал судиться за то, чтобы не платить налог на землю. И с 2009 года налог на землю с этой территории Киев не видит. Есть судебное решение, есть приостановка. Все, извините, территория очень большая. И налог там, ну, очень не слабый. Что получается? Суд Рассматривает, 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 оно переносится, переносится, переносится. Киев, как э, и киевляне не получают с, налог на землю, с Киева ничего, ни одной копейки. То есть вроде как земля и не наша уже, правильно, она же продана. Но мы за нее ничего не получаем. Вот это что касается всего этого куста. А теперь, извините, раз уже этот кусок, то давайте ту сторону Я Да, а, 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 а ту, а ту, ту, ту ]у -у. сторону. Я вам, <к bob> <прежить> спасибо. Я вам расскажу за ту сторону верблюда. <прехи> Далекий 2005 год э -э, была, был, был проектом по созданию гольф, первого гольф-клуба. 2005 год, вот здесь вот, на этой всей территории. Был проект создания гольф-клуба. И, и вот эта территория, здесь еще когда-то я ходил, всю эту территорию пешком, здесь конюшни были. Хороший, вот. да, должна... да. благополучно, их, благополучно их всех продали. И, и сейчас начали строить э, просто сады Но забуду. Да? А -а -а. вот. Хотя по проекту, первому проекту, который был, эта территория была ну, рекреационная, гольф-клуб, значит, зона отдыха, и строить там нельзя было. На сегодняшний день генеральным планом, почему говорят, узаканивают? Потому что эта территория уже выделена. Видите, она у нас выделена проблемной территорией. Она выделена проблемной потому, что эта территория есть садыбно забудова. То есть вы можете судиться, мы можем судиться, сколько мы захотим за эту территорию, за возврат, за то, что здесь не выдержаны санитарные э, нормы там э, и все остальное. Но факт имеет фактом. У нас Генплан имеет статус уже без строков. И если в Генплане мы эту территорию видим садыкну забудову понятное дело, что рекреационная она уже не будет. 2025. Это 2025 года, который будут...

Ви територію, з якої що у нас втрачається бюджет, побачили. Це тільки 1,0% від усіх територій, які ми намагалися показати пану Різнікову на сьогодні втчарі. Тема була, ось сидить фонд Відкрити суспільство, тема була бюджет, втрачені можливості. Зайдіть в інтернет, почитайте Укрінформ. Там є відео, повний запис цієї конференції, круглий стіл. Не дали виступити Резникову в у виправдання.